Первый и самый лучший способ установки программ с маркета. Для этого, конечно, должен быть настроен аккаунт Google. Вот значок маркета в программах. Сейчас он, кстати, называется Google Play. Эта версия немного староватая, но принцип работы один. У нас есть категории приложений, внизу просто приложения, есть игры. Здесь можно выбрать по категориям дальше, азартные игры, аркады, либо нажать кнопочку поиска, линза такая, и ввести название игры, фрагмент названия. Достаточно. Вот, например, найдем игру Angry Birds. Angry пишем и ищем. В первой строке поиска вот выдалась сразу игра Angry Birds. Нажимаем на нее и получаем описание игры, скриншоты, отзывы и прочую информацию. Если согласны, нажимаем кнопочку «Бесплатно». Если бы игра была платная, там была бы написана сумма, то есть надо было бы заплатить. Смотрим, какие разрешения просит игра. Как к памяти, к интернету и прочему. Если согласны, то нажимаем ОК. Все, пошла загрузка игры с интернета. Контролировать процесс загрузки можно в статусной панельке. Вот мы сейчас видим, идет загрузка нашей игры. Пока идет загрузка, вверху значок показывается, отображается такая стрелочка, что идет процесс загрузки файла из интернета. В любой момент можно опустить статусное окошко и посмотреть, как у нас там дела, как идет прогресс. Все, вот видим, игра наконец-то скачалась. Теперь пошел процесс установки игры. Устанавливается игра на планшет. Все успешно установлено. Значок появится в списке всех программ, либо, если клацнуть здесь на название, то мы запустим эту игру.